Мы сегодня на объекте, где сдаем каминную облицовку и каминную топку. Это все фирмы Nordpace, это норвежская компания, производящая топки и такие же облицовки. Значит, облицовка называется Чикаго, она полностью состоит из армированного бетона, имеет возможность подвода воздуха в каминный короб, свои есть отделение для вентиляции. И также на верхнем коробе есть две прорези, в которых тоже значит, теплый воздух из каминного короба значит, выходит. Значит, высота облицовки 2,38. 2,38. Это стандарт, потому что Чикаго высокая, есть Чикаго меньше. Значит, соответственно, топка имеет возможность открывания дверки только в бок, подъема дверки вверх нету. Стекло цельно гнутое. Значит, внутри камень белый называется керамот. При достижении 350 градусов внутри топки он выгорает и получается белым. То есть, когда вы закладываете дрова, действительно вначале такие черные как бы, пятна на камне, ну, собственно, как только 350 градусов внутри топки, и где-то минут 15 она прогорит, то вот она становится такая же беленькая. Дальше, это топка подового горения, у нее нет колосниковой решетки. У нее воздух подается сверху, и, соответственно, значит, на задней стенке есть такая прямоугольная некая деталь, из которой подается воздух на горение в верхней конце пламени. Это называется еще вторичный дождь. Значит, золы практически не остается. Если что-то остается, можно убрать там, любым совочком, веничком. То есть это не проблема, но по сути не остается практически ничего. Дальше. Хочу заметить для вас, значит, этот камин, он достаточно малую площадь занимает, то есть он всего 60 сантиметров на 60 сантиметров. То есть это дает возможность интегрировать его в любое помещение, в котором есть проблемы с расположением и очень мало места, ну или какие-то другие дизайнерские решения. Что еще сказать? Значит, мы его топим порядка 2 часов уже. Температура внутри топочной камеры сейчас 450 градусов. В монтаже использован уличный дымоход фирмы НИКМ. Значит, здесь 3 этажа. На 2-м этаже дымоход у нас разогрелся до 70 градусов. На 3-м этаже он также имеет температуру 70 градусов. То есть, в принципе, даже если его устанавливать в деревянном доме, никаких проблем не будет, потому что дерево у нас горит где-то примерно 205-250 градусов. То есть это не критично. Но этот дом не деревянный, это дом бетонный, кирпичный. Но все равно мы его также изолировали, собственно, все межэтажные перекрытия, и где дымоход идет до зонтика, там, собственно, тут тоже шахта изолирована. В принципе, клиенты остались очень довольны. Единственное, хочу обратить ваше внимание на то, что мы зашли на этот объект, у клиента были сделаны подоконники, мы предупреждали о том, что подоконники так близко размещать к топке нельзя. Вам, соответственно, говорю то же самое. Близко к топке подоконники размещать нельзя. То есть у нас по снипам действующим получается, что от горючего, от камина до горючего изделия должно быть по 1,5 метра. Собственно, я понимаю, что это достаточно как бы большие пространства, и не все могут позволить себе там 1,5 метра вокруг камина дать свободного. Но, значит, здесь решится проблема тем, что эти подоконники пластиковые заменятся на мраморный, ну или какой-то другой материал, который будет не горючий. Поэтому не смотрите на то, что у нас здесь тряпочка лежит. Это специальная, значит, как называется? КРКЛ. КРКЛ. Это не горючий утеплитель. Собственно, мы сейчас закрыли подоконник, потому что там мало ли что. Вот, собственно... Маленький размер, отлично работает система вторичного дождя, очень красивый план, вы можете видеть это в начале видео, и отрывочки там тоже будут в ролике. Собственно, маленькое место, но хочу еще что обратить ваше внимание. Несмотря на то, что каминная топка достаточно маленькая, мы топили сегодня ее поленами, купленными в супермаркете. Сейчас я вам... Вот, собственно, вот такими, то есть это стандартная наружка, там где-то примерно по 40 сантиметров. То есть это я говорю к тому, что если вы будете заказывать машину дров, то не придется вам допиливать, что-то дорубливать и так далее. То есть каминная топка это вполне возможно топить обычными стандартными 40-сантиметровыми дровами.
Дальше еще хочу что сказать. Значит, вот в течение 2 часов, то, что мы ее греем, у нас из вент-решеток, которые на коробе расположены, температура выходит по 100 градусов. То есть, в принципе, этот камин можно использовать как отопительный прибор очень приличной мощности. Да? 100 градусов из вент-решетки – это достаточно хорошая температура. Инфракрасное стекло от топки тоже достаточно сильное, то есть позволит обогреть большую площадь вокруг камина. То есть я не могу сказать, что камином вот так можно обогреть полностью весь дом. Конечно, нет. Но хочу вам заметить о том, что от каждого камина мы можем сделать разводку горячего воздуха по помещениям. Здесь, в этом конкретном доме, этого не нужно, потому что здесь есть свое отопление. Но если вы захотите использовать камин как единственный источник отопления для всего дома, то помимо того, что вы его поставите в какое-то большое пространство, желательно сделать еще разводку горячего воздуха, чтобы непосредственно второй этаж в комнаты подавался горячий воздух от камина. Но в этом случае у вас короб камина будет доходить до потолка. Не как у нас здесь обрываться на 2,5 метрах, а доходить до потолка. Вот. Собственно, на этом все. Спасибо.